А вот, пошли на кухню. Да. Протер. Внутрь будешь засовывать. Так же свет в контре, темно будет, не видно ничего. Пошло. Зажигалку давай! Быстрее! Тут у нас отдел. Вицика с Андрюхой можно поснимать. А вообще будет на Глушкова надо будет снимать Фома, чтобы ты роликов сделал пару роликов, как Егор, блядь, что-то с Андрюхой обсуждал. Что-то яблоко решил съесть. Шарф. Шарм. Витаминовый. А груша это витаминовое что? Груша. Клизма. Смешно. Тебя снимает открытая камера. Где мой котик? Чашки. Амбассадор. Труба. Твоя? Подзорная. Нихуя себе. Что там? На сиськи, бля. Девки сиськи нарисуют. А мы тут ебашим, как проклятые. Ты нарисовал там? Да. Сейчас еще хочу спросить у тебя, как трещину, чтобы ты расшил. Ну, прорезал. Ты же можешь? Разрезать трещину просто? Расширить? Да. Хорошо. Мне надо. Мне выдал блядь, не надо. Прорезать так, как под арматуру? Не, она просто... Ну, у меня дисков глубоких нет. Так одним диском? Угу. Да то же самое, чтобы ты не менял. Просто вот так. Не, я туда вообще не буду ее вставлять. Как Д'Артаньян, блядь, с кривой шпагой, нахуй. Нет, это я не курю. Я думаю, что у нас сегодня день прошел очень продуктивно. За подкалку кабеля это мало. Подожди, давай продемонстрируй, что там будет. Давай, демонстрируй. Демонстрируй, давай. Демонстрационный... Так, что это за колбаса? Это объект, это для пиления... Да поверни, это ты его хорошо херни взял. Я не вижу. Так, раз. И здесь все. Вот такие вот две штукенцы. Работает вот так вот. И вот это ты сейчас на этом бетоне нарисуешь вот такие... Включаем. Запускается пилосос. Что ты говоришь, вам нужно? Не, нам надо так. Как ты делаешь это? Как ты тормозишь, да? А, глазами-то? Ну это ж... Так что вам надо завтра делать, я не понял. Нам надо завтра встретиться.
О, вы встречаетесь? Встречаться, да. Завтра. Ну так ты показываешь. Я тебе, блядь, хочешь подарить мне эту штуку? Это самое. Ты можешь ее в штрабу сделать. Сделать стамес по изменению. Ну это зубило вообще-то, это не стамес. А можно стучаться? Ну зачем? Можно, только зачем? В общем, ты позиционируешь ее как стамеску. Зубило.